Ви розповідали, що ваш підрозділ тримав дорогу життя в Авдіївці разом із третьою штурмовою, і ви про це майже нічого не розповіли. Ну, хотілося б все таки дізнатися специфіку вашої роботи, вашої операції там. Нас тоді визволи на короткому увідомленні. конкретно наше подразделение, чтобы мы туда приехали. Что такое короткие уведомления? Короткое уведомление — это когда ты тренируешься на полигонах, и тебе приходит сообщение, сегодня выезд в 6 часов, быть там-то, там-то, во столько-то, во столько-то. Ты приезжаешь и э, отдыхаешь какой-то промежуток времени и выходишь уже на боевую задачу поставленную. есть вам день у день повідомили, что вы едете в Авдеевку, правильно? Да. да. То вот. что вы там делали? Вот. Там э, настолько менялась ситуация, что та задача, которая ставилась с самого утра, уже была не актуальна в обед. И поэтому, когда мы туда приехали, задача была поставлена удержать эту дорогу и дать нашим войскам выйти.